Пока Зеленский с компанией и вот с не пропадут, будет война. И ни на какие переговоры они не пойдут. Очень хочу, чтобы, вот как Жириновский предсказал, Киев и где-то там кусочек еще, вот это ихние а все остальное наше. Вот вам и наследка российской пропаганды. Тей абсурдной и никчемной пропаганды, якое рупоры бункерного продолжают пробивать дно. Ясно, что режим Зеленского за это нужно осуждать очень активно и действительно удары возмездия за такое издевательство над а, тысячами отдыхающих, в основном что там семьи с детьми и так далее. Тож, вітаю з вами я Інна Набок. Ну і я знову зібрала докупи нову порцію маразматичних заяв путіністів, які на фоні всього того, що нині відбувається на міжнародній політичній арені, свою риторику змінюють щодня. Та сьогодні із своєю глибокою аналітикою вилізла навіть Марія Захарова. Головне, ви посмотрите, наскільки а, наскільки. яркой и насколько действительно показательной является эта реакция. Вот это первая часть людей. Они действительно, они даже слов не ищут, они просто обычными, обывательскими словами желают удачи. Вот я сейчас утро начинаю с прочтения новостей, как, собственно говоря, и всегда. И вижу, как православные приходы Аляски начинают молебные, да, в так сказать, в преддверии встречи для кто как может, кто чем может, содействует, кто политической поддержкой, кто простыми человеческими словами, кто, ну, например, вот такими молебными. Каждый по-разному, но ну, потому что понимают, что происходит и понимают, какой какую цену все заплатили и продолжают платить за авантюризм абсолютно бездушных, а на мой взгляд еще и безмозглых вот этих самых, а, так сказать, а, ультралиберальных группировок, которые заправляли делами на международной арене на Западе. До речи, это у вчерашнему выпуску я сказала, что десь пропала Машка-Алкашка? А нет, она тут, как тут. Никто никогда меня не разубедит, что то, что делает киевский режим, и лично непосредственно Зеленский, которыми руководят, что это не является геноцидом со стороны киевского режима в отношении украинского народа. Я абсолютно в этом уверен. Я не претендую на точность юридических формулировок. Я не говорю о том, что это квалификация юридическая правовая. Нет. Я говорю о том, что есть емкое слово в общественно-политическом дискурсе, которое описывает, что происходит. Зеленский борется не с Россией. Зеленский борется с украинским народом. И миссия его, которая была за него кем-то прописана, заключается в том, чтобы уничтожить украинский народ. Уничтожить его под флагами национализма, Під флагами нікий національної ідентичності, ну нічтожить фізично. Ну звісно, що ж ще напередодні саміту на Алясці могла виплюнути Захарова, але тут куди важливіше, що не тільки в неї загострення шизофренії, бо подібну думку нині висловлює і заступник керівника департаменту інформації МЗС Федерації Олексій Фадієв. Здесь, наверное, не нужно даже изобретать чего-то. Территориальное устройство Российской Федерации закреплено в Конституции нашей страны. Этим все сказано. Поэтому, что касается целей, целей российской делегации в переговорах на Аляске, то они диктуются исключительно национальными интересами. Спасибо. Вам. Та й в Держдумі зараз кажуть, що Київ і ЄС ймовірно спробують зірвати переговори, начебто через провокації чи інформаційні кампанії. Ну і інші путіністи туди ж Трамп не хоче пускати Європу в ці переговори. Европа обеспокоена тем, что Трамп может там что-нибудь не такое, так сказать, сказать, да. Они начинают ему ездить по мозгам разными способами, но в том числе способом вот этим самым, так сказать, формирования информационной повестки дня, которая должна, так сказать, Трампу сообщить. Весь мир считает, что Путин тебя обманет. Весь мир считает, что ты слабый. Весь мир считает, что, так сказать, ты должен быть сильнее. Поэтому значит, косвенно говорят, ты должен с Путиным жестко, так сказать, да, ты должен нагло, ты должен это. А это что означает? Это означает попытка сорвать переговоры, попытка испортить встречу между лидерами, да, и так далее, и так далее. Вот чем они занимаются. Поэтому, когда Рубио говорит, что вот, мол, э, -та, та как будто Трамп, это ох-хо-хо, это такой мужик, он тоже, на самом деле, в эту же самую дуду дует, в эту же дуду, как бы, да. Я думаю, Рубио как раз один из тех, кто тоже будет Трампу, значит, петь там в уши, что вот надо быть сильнее, это надо быть то то Надеюсь только на то, что Трамп все-таки, несмотря на всю свою подверженность вот этим факторам информационного шоу-бизнеса, человек не глупый, да, но ну, и есть, может быть, рядом с ним рядом кто-нибудь, кто может а, тоже сказать, что, ну, это надо все пропускать через фильтр. Вот такие заявы и есть, на самом деле, частью информационной войны и вплинути на сприйняття переговоров у международной аудитории. Но мы все с вами прекрасно знаем, кто на самом деле на провокации. Это Кремль та Російська Федерація. и Российская Федерация. И от них можно ожидать, что загодно. На самом деле может сыграть. Это какая-нибудь провокация в стиле Бучи, да? То есть украинские власти, учитывая полное отсутствие у них совести, вот и какой-то порядочности, могут устроить какую-нибудь провокацию на украинской территории, на территории под украинским властям, что-то вроде Бучи. Вот или там расстрела Майдана могут устроить для того, чтобы поднять страшный шум э, в средствах массовой информации и сказать, что вот Путин это, значит, кровавый диктатор, а вот российская армия так сказать, совершила какое-нибудь там преступление и поэтому Трамп не может, не имеет права, так сказать, да, не должен встречаться с Путиным, вот и так далее, и так далее. Вот это надо иметь в виду. Да, это вполне, к сожалению, себе возможно. Наиболее вероятно и просто так сказать, то скаєти б сделать на территории Украины, но, в принципі, це можуть прозійти, напримір, скажем, в каком то европейском государстве. Тому, коли я дивлюся на весь цей театр абсурду і відсутність здорового глузду, я вкотре переконуюся на болотах та в російських телевізорах. Все просто логіка їм не потрібна. Ну головне, знаєте, щоб сюжет підходив під їхню методичку. Ну а вона сьогодні виглядає ось так. По поводу, опять же, стран Европы, которые признают поражение. Вот на мой личный взгляд, на самом деле, вот опять же, здесь я опять смотрю на эти вещи с точки зрения там, технологического выхода. На мой взгляд, как раз одна из проблем Европы стоит в том, что они считают, что если на Украине не случится так, как они хотят, это будет поражение Европы. Они должны выйти из этой парадигмы. Как раз и Орбан тоже, вот он их призывает к тому, что они должны признать поражение. Не надо им признавать никакого поражения. Хотя нам было бы это приятно, но они этого никогда не сделают, понимаете? Как раз если вот Орбан тоже хотел бы, чтобы что-то сдвинулось с места, надо убеждать Европу в том, что на самом деле ее судьба э, не равно судьбе современного украинского политического режима и что крах современного украинского политического режима не означает поражение Европы. А наступной. Отже, треба показати що європа це нині найбільша проблема і загроза для світу показують а коли треба всіх переконати що ось ось і трамп визнає велич бункерного теж не мовчать З чим ми йдемо к празднику 8 марта Точніше, до зустрічі путіна і трампа значить на аляски Ну как с чем? Мы идем со своей, так сказать, принципиальной позиции, я надеюсь, да, с тем, о чем Владимир Путин не раз говорил, о том, что необходимо устранить первопричины конфликта, что мы, в принципе, это за мир, вот, и за переговорный процесс, вот, но вот есть те, кто против мира и переговорного процесса и не хочет вот устранять первопричины конфликта. Вот об этом Судя по всему, будем будем и говорить. Но ну, а если завтра у них не все так однозначно, потому что что-то там в Вашингтоне раптом сказали не за сценарием, то резко, але быстро пропагандисты перефарбовываются. Я, конечно, не верю, в отличие от разного рода прекраснодушных идеалистов, что нам что-то подарит Трамп или Зеленский, или Европа. То, что мы не заняли, то, что мы не успели освободить. Этого не будет. и Это надо понимать, что это да, тяжелое для нас испытание, но я хотел бы обратить внимание на то, что территория это очень важно, это конкретно, это земля под ногами. Но не менее важно, а что, собственно, произойдет на следующий день после какого-то примирения или какой-то остановки военных действий. Будет ли в данном случае эта Украина той самой Украины, которая она стала за это время? Будет ли по-прежнему угнетаться русский язык, русский человек, русская песня, русское слово, русская православная церковь на Украине. Вот это для нас, мне кажется, очень важно, и это надо донести до Соединенных Штатов, до руководства Соединенных Штатов. Именно это было первопричиной. И именно этого надо добиваться, потому что невозможно себе представить, что после того, как замолчат пушки по-прежнему в Киеве будут порядки, при которых Зеленский делает то, что он хочет, и с Конституцией, и с демократией, и с оппозицией, и с национальными большинствами, и меньшинствами и так далее. Вот это, мне кажется, очень важная сторона дела, которая многими упускается, сосредоточенным на вопросе территориальных разменов, что останется, что будет, что можно получить и так далее. Ми маємо те, що маємо. Отже, сьогодні у них Трамп надійна людина, яка мріє потиснути руку Путіну. Ну а вже завтра можуть бути інші заяви і нюанси. Це якщо Трамп не захоче виконувати роль слухняного васала. Ось так от пропаганда і живе в режимі перемикача. Один рух, і ворог стає другом, друг ворогом. А правда, ну її тут ніхто не замовляв. Тому з російських телепомийок ліється ось це. Що касається нас, да? Нравится мы, нам или не нравится, но США остается самой мощной, так сказать, державой Запада и, пожалуй, одна, значит, одной из самых мощных держав мира, да, у которой в руках вся, так сказать, финансовая система, у которых огромный военный потенциал ракетно-ядерный, вот, ну и все такое прочее, куча, так сказать, всяких разных союзников, пусть и сомнительных, но куча, в отличие от нас, между прочим, да. Вот поэтому сказать, да вообще не будем никогда ни с кем разговаривать, это глупо. Я напомню, что даже вот так почитаемый многими нашими там ультрапатриотами товарищ Ким Чен Ын и тот встречался с Трампом. Хотя уж у него там позиция, так сказать, казалось бы, жестче не придумаешь, да? Почему встречался? Ну, потому что это реальность, как бы, да, и если есть возможность о чем-то договориться, правда, они в итоге так ни о чем не договорились, как бы, да, вот, но, в общем, почему бы, собственно говоря, этот шанс и не попытаться использовать? Ну, а тепер ось те, що ви маєте не просто побачити, а показати іншим. Бо ось що зараз думають і кажуть самі громадяни федерації, на яких, до речі, уся ця пропаганда має величезний вплив, і яким промила не тільки міска, але й те, що від них залишилося, Що ви думаєте о пристаєшій зустрічі Трампа і Путіна на Аляскі? Цього не буде, тому що Трамп уже все продав Аляска вже принадлежить Росії. Поэтому нам она нужна. А продавать мы уже ничего не будем. Нашу страну все продали. А кто ее отменит? Президент Российской Федерации, Путин. Самое главное у нас. Пока Зеленский с компанией и вот с не пропадут, будет война. И ни на какие переговоры они не пойдут. Ой, я надеюсь, что Путин все-таки не отдаст Украину. Я надеюсь. Я очень хочу, чтобы, вот как Жириновский предсказал, Киев и где-то там кусочек еще. Вот это ихнее, а все остальное наше. Ну а что? Днепропетровск – это бывший Екатеринослав. Одесса – русский город. Херсон – полюбасы сына Запорожье тоже наше. Ну, куда? Тут по-любому. Ну, Аляска – это же наша территория раньше была. Может быть, он едет не в, не в Америку, а в наши будущие территории. Ну, Вадим Путин стал очень болеть. Як вам напишіть у коментарях. Ну а ще залишайте вподобайки під цим відео, щоб його побачили якомога більше людей. Бо все це треба показувати. Нехай світ знає, яке воно справжнє обличчя Російської Федерації. як запад в отношеній Росії нравиться мелініт. Ну Росія так сказать, ска Росії, не собирається нікуди щезати, вона не собирається здаватися. І у Западі не вийшли її в клочья так сказать, нанести стратегічне пораження. Я убіжден сошено точно в тому. то все, что на сегодняшний день там, где ступила нога русского солдата, все, безусловно, будет сохранено от России. Я уверен, что это та самая, хоть договорились красных линий не прочертивать, красная линия, которая э, в данном случае существует для нас. А підсумовуючи весь цей театр абсурду, я лише додам. Українці, донайте на потреби нашого війська, щоб чисельність їхнього зменшувалася. І щоб вродів Путіна не було жодної можливості волати бодай про якісь успіхи окупантів на фронті. А з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Бережіть себе і бережіть нашу Україну. І звісно, побачимось у наступному випуску.